Привет. Почему важно иметь дизайн-проект? Смотрите, тут уже было выполнена сантехника, электрика, то есть стяжка пола, то есть уже выставлены все как бы розетки. Вот, но так как в ходе ремонта проекта не было, и потом все-таки решили сделать дизайн-проект кухни, все это пришлось там смещать. Буквально, да, вот на метр. Также двигались розетки, добавлялись дополнительные короба. Вот какие это вот несут за собой последствия? А это все увеличение стоимости ремонтных работ. Поэтому изначально, друзья, важно сделать дизайн правильно.